Доброго дня, дорогие зрители! Вы на канале Печи Мельника, и я его ведущий Мельниченко Игорь. Сегодня мы находимся в городе Пушкин, где около полугода назад установили каминную отопку от компании Astov P2S 1057. Примерно вот таким вот образом у вас должна выглядеть раскладка дров. Ну а теперь проверяем, чтобы заслонки все были открыты. Вот здесь внизу на подачу воздуха и наверху на вывод горячего воздуха на шиберной заслонке. И можем приступать к растопке. Задачей было установить каминную топку непосредственно в угол комнаты, но при этом, чтобы не отдавалось большого количества тепла в это помещение. И была реализована уникальная система отвода горячего воздуха из конвекционного объема на второй и третий этаж. При этом, заметьте, на самом конвекционном объеме нет ни одной вентиляционной решетки. То есть весь горячий воздух отводится в другое помещение. При этом камин можно, по сути, топить даже летом. Для облицовки камина мы использовали натуральный камень. К примеру, полка и основание под камином выполнено из натурального камня мрамора Black and Gold толщиной 20 мм. И прежде чем его здесь установить, мы каждый элемент подгоняли, запиливали под 45 градусов, а потом углы полировали, для того, чтобы они были идеально ровные и гладкие. Каминную топку можно регулировать всего лишь одной регулировкой, которая находится на каминной топке. Очень легко. В плюсик это мы увеличиваем подачу воздуха и, соответственно, увеличивается горение. И передвигая язычок на минус, мы, соответственно, уменьшаем подачу воздуха и уменьшаем само горение. При этом систему очистки стекла мы не трогаем. Она принудительно всегда работает, и стекло всегда остается чистым. Если вы хотите привнести уют в ваш дом, оставляйте заявку на нашем сайте pech-melnika.ru, и мы воплотим вашу мечту в реальность. С вами был Мельниченко Игорь, основатель магазина Печи Мельника. Желаю уюта и тепла вашему дому.